Слава Иисуса Христу! Дивлюсь начинает всю композицию. Нам хочется сегодня благодарить Бога и молиться. Молиться и благодарить. Это такой праздник. Это праздник уходит в самую давнину. Самую давнину. Это начинает описывать Начинаю описывает книга Исход и книга Левит. Я только зачитаю книгу Левит. Это 23 глава, 10 раздел. Объяви сынам Израилю и скажи им, когда придете в землю, которую я даю вам, и будете сжать на ней жатву, то принесите первые снов жатвы в вашей священие. Аллилуйя. Такие прекрасные слова написаны про жатву. Для нас, верующих людей, жатва – это не только что мы видим здесь, что собрано нашими руками, и Господь нам дал все срасти. А жатва – это в духовном плане. Что мы это поняли и молились за жатву, который придет Иисус Христос своим вторым пришествием. Молимся и благодарим. Аллилуйя. Ты дал возможность, Господь, такой

Бог наш всемогодный, всесильный. Это утренний час, Господь. Мы приходим к Христа, нашего Спасителя, Господь. Это утренний час мы за все мы благодарим, Господь, за прекрасную погоду, Господь, за синюю погоду, Господь, благодарим. Благодарим за эту свободу, которую ты дал для народа Украины, Господь. И для нас верующих, Господь, Аллилуйя. Мы благодарим за это. плоды, Господь, которые Ты дал возможность, Господь, срастись, собрать, Господь. Аллилуйя. Дух Святый Господь. Потому что без Тебя, Господь, мы ничего не могли бы сделать. Мы ничего не могли бы посадить. Мы ничего не могли срасти и собрать, Господь. Благодарим, Господь. Аллилуйя. Благодарим, Господь. Слава величаем. Потому что Ты единый, достоин, Господь, чтобы Тебя благодарить, служить Тебе, поклоняться Тебе, Господь. Ты утренний сейчас, Господь. Слава, хвала, Господь. Будь прославлен, Господь, Отец, Сын, Дух Святой. Аминь. Yeah.